Дорогой Владимир Владимирович, уже почти год, как вы продолжаете много говорить за Одессу. Обзывая ее приличными словами, и меня вытащена из исторической могилы вывеской Новороссии. Так если вы сейчас хотите спросить у этого города за все, что происходит у нас в последнее время, то не спрашивайте. Бо в Одессе всегда найдется, что сказать. Тем более, что она никогда не говорит против ветра. Цель не скажет за всю Одессу. Внутри дворика из Молдаванки и весь рыбный ряд привоза просили передать. Вы уже много раз натерли нам мозоль своим портретом в вашем телевизоре, когда зовете Одессу вернуться в свой русский мир. Вы хотите сказать, что мы замерзли без вашего русского мира? Мы не только не замерзли, но даже не хотим кушать то э, которым вы кормите из телевизора свой народ. Одесса не хотела СНГ еще 23 года тому назад. Почему вы вдруг решили, что одесситы променяют теперь свои шансы поехать свободно в Израиль, Америку или вообще в первую попавшуюся Европу на счастье сидеть под санкциями и вместе нюхать процветающего Нижнего Тагила, благоухающего Магнитогорска или прогрессирующего Саратова? Зачем одесситам идти в вашу новую совдепию? Вот давайте порассуждаем из даже интереса. Торговать вашим газом и нефтью мы пройдем мимо. Разве мы станем жить в пределах Садового кольца? Или вы нарежете нам участков на Рублевке? Будем купаться в роскоши, как герои российских сериалов? Чтобы мы так жили, как вы там у себя в Кремле сидите и врете. Что же вы можете додать от Одессе, чего у нас нет? Сделать из нас курорт? Так вы уже сделали вчера курорт из братского Сухуми. А сегодня делаете такой же из Крыма. Одесса не хочет курортом в вашу Новороссию, бо таки боится конкуренции. Сегодня со стороны Сухуми, завтра со стороны Крыма. Мы всегда рады за ваших к нам туристов. Но для этого совсем не нужно присылать нам бурятов и черносотенцев. От нашего климата у них могут выгореть на солнце все танки. И вообще, вся эта ваша идея за новый Советский Союз имеет такой запах, что бледный вид для нее звучит как комплимент. Вы у себя там устроили такой гвалт, что киевская хунта здесь заставляет нас говорить по-украински. Мы здесь как говорили по-одесски, так и будем. А если где-то в суде или на трибуне рады нас заставят давать клятвы на мове, то лучше мы в Украине будем по-украински говорить, чем в России по-русски молчать. Украина ведь живет в 2015 году, пока Россия, застрявшая в 45-м, упорно ползет в 37 м Украинцы могли бы смеяться, что вы продолжаете называть их братским народом. Но они не гадуют То, что все украинцы умеют говорить по-русски, а многие делают это постоянно, не означает, что они с вами говорят на одном языке. Русскоязычные украинцы говорили раньше на языке Булакова, Оля, Катаева, Ахматовой. Теперь им нравится язык Макаревича, Гафта, Рязанова, Басилашвили, Захарова, Волчек, Мягкова. И всем нам стало не нравиться, как слишком по-русски громко замолчал Немцов. Действительно говорят на русском языке Ильфа и Петрова. Смеются на языке Бабеля, вспоминают за старое на языке Куприна. Поют языком Утесова, грустят языком Жванецкого. Зато Россия ненавидит языком Жириновского, гадит языком Дмитрия Киселева, призывает убивать языком Дугина и Проханова и лжет языком Путина. Наши русские языки то теперь две большие разницы. И вообще, что вы так долго мучите той многострадальный народ? Украинцы, конечно, носятся со своими петлюрой, вешают на столбах бандеры, но разве то от хорошей жизни? Они ждут воинов, а не мудрецов. Вы же устроили им вырванные годы. Уже 350 лет подряд. Евреи 20 веков бродили по миру, храня и умножая мудрость, чтобы обрести на родине своих отцов государства. И сразу полмира захотела им это помешать. Так на хибаж мешаете сделать тоже украинцам. Как раз они наконец-то поумнели, чтобы стать свободными. Пусть ваши русские теперь завидуют молча. Вы там у себя аж спотели от рассказов, что у нас тут сплошные фашисты, захватившие в плен братский украинский народ. За украинский народ Циля скажет, ну мало. Разве может Циля знать за весь народ? Насчет фашистов вы таки правы. Их мы здесь давно не видели, пока вас не появилось. Особенно после возвращения Крыма в родную гавань. то был... Новый квартиран старой фиры, что не захотела уезжать с детьми в Израиль, бы мечтала еще пожить в Одессе. Слышите? Пожить в Одессе, а не умереть в России. Это крымский татарин Осма. Он сбежал из Симферополя и сразу же записался в фашисты после того, как на родину его предков пришло какое-то ряженое лампасное гамло и выдохнуло перегаром. Это наша земля, бля! Дед Османа, которого он никогда таки не увидел, 67 лет назад умер в казахской ссылке. После того, как в 1944-м с ним уже боролись антифашисты, Осман решил, что еще хочет увидеть своего внука. Поэтому бросил свой дом, учится теперь в институте здесь, а из фашизма только подрабатывает вкусными чебуреками Натаирова, угощая им воскресенье детей по всему двору. И это точно тот татарин, который лучше ваших незваных гостей в наколках и с нагайками. Если тот был вторым фашистом, то первым стал чеченец Адам с третьего этажа, молодой врач, который живет с матерью после переезда из катыр юрта он не захватывал в 90-е больницу в Буденновске, а его отец, сельский учитель, не был террористом в отряде Хатаба и вообще никогда не брал в руки оружие. Единственная заслуга Адама на службе у мирового фашизма была в том, что почти вся его родня, отец, бабушка, две сестры и маленький брат грудного возраста погибли в своем доме во время ракетно-бомбового удара вежливой российской авиации в ходе восстановления конституционного порядка зимой 2000-го. Не знаем, чем этот зуботехник может помешать вашей борьбе с хунтой, но он таки прямо заявил, если вы еще раз пришлете ему на голову свой самолет, то он первым пойдет воевать за Украину. За этими двумя фашисты повалили толпой и остальные. Особенно наш седой грех Христофор с родоначальницкой, которому еще сам Леня, бывая на привозе, заказывал свежую камбал. Старый рыбак Год назад ждал от жизни только хорошего клева и даже немножко завидовал своему родному брату, что из Сартаны под Мариуполем, такому же седому греку Константину. Тот наивно уверовал в вашу русскую весну, стал ждать вашего личного визита к нему на свежий козий сыр и красное молодое. И чтоб вы верхом на стерхе. Первый раз стерх прилетел без вас но вместе с бомбой в октябре 2014 и убил в Саратане пару людей. Вы окончательно лопнули Константину терпение, когда второй раз попали со Стергоградом. Уже в феврале ему прямо в дом и сожгли половину сих пор оба грека так и ждут, что ваша русская весна хоть бы никогда не наступила. Проклинают бы им тот момент, когда нечаянно подумали за вас хорошо. Теперь Христофор ловит рыбу напротив 12-й станции фонтана, сушит ее в таранку и шлет брату. Будто тот от горя даже перестал любить козье сыр и красное молодое. А со второй половины рыбы, что продается с базара, передает через волонтеров деньги карателям в правый сектор. Если этих людей стали фашистами, то как я не могу ими назвать коренных одесситов во втором поколении дядю Колю со всей семьей из пяти душ с улицы Спиридоновской, который каждый год в один ноябрьский вечер зажигает на подоконнике толстую свечу, вспоминая половину своих предков, потомков слабожанских казаков, что не пережили зиму 1933 года в Люботине под Харьковом. Из-за голода, что сделали им братские русские большевики, а те, что уцелели, сели на поезд и сумели добраться до Одессы. Вы выжили здесь и пустили корни. С тех пор все хором не любят ни большевиков, ни ваших русских.